Всем привет! В этом видео я дам советы тем, кто едет отдыхать в Египет на все включено в первый раз, и тем, кто уже был в Египте, но давно и, возможно, что-то забыл. Поговорим, как выбрать хороший отель, на какие съездить экскурсии, с какими деньгами поехать, как не стать жертвой хитрых таксистов и о многом другом. Обо всем, что нужно знать перед первой поездкой в Египет. Ставьте лайк этому видео, потому что я очень постаралась, чтобы собрать для вас все самое полезное и нужное. И обязательно загляните в описание под этим видео. Там я прописала все, что плохо воспринимается на слух, и оставила для вас полезные ссылки. Начнем с покупки тура. Во-первых, нужно определиться с курортом, куда поехать – в Хургаду или Шарм-эль-Шейх. Здесь выбор простой. Если вас интересуют широкие песчаные пляжи и плавный заход в море, ваш выбор – Хургада. Если вы хотите любоваться подводным миром Красного моря каждый день, то ваш выбор – Шарм-эль-Шейх, потому что он славится красивыми рифами и рыбками, которые водятся прямо у берега. Хотя и в Хургаде у вас будет возможность полюбоваться красивыми рифами. Об этом расскажу чуть позже. Напомню, что для въезда в Египет не нужно заранее оформлять визу. Ее ставят по прилету. В Хургаде такой штамп обойдется в $25 с человека. Его ставят в аэропорту, платить нужно наличными. В Шарм-эль-Шейхе платить за штамп не нужно. Его ставят только на 15 дней, тоже в аэропорту. Некоторые туристы думают, что в Египет выгоднее поехать своим ходом, а не пакетным туром. На самом деле это не так. Покупать туры у туроператоров гораздо выгоднее. Для покупки тура не обязательно идти в турагентство. Вы можете сделать все сами онлайн. Это не сложнее, чем заказать доставку продуктов на дом. Своим друзьям и подписчикам я всегда советую один и тот же сервис, которым пользуюсь сама уже много лет. Сайт называется Travelata. Это агрегатор туров или онлайн-турагентства, как вам будет понятнее. На Travelata собраны лучшие предложения от российских туроператоров. Это Тест-тур, Пегас, Амекс и другие. В описании под видео я оставила для вас ссылку. Переходите по ней, ставьте город вылета, число ночей и подходящие параметры, например, первая линия, наличие аквапарка и так далее. Алгоритм проанализирует лучшие предложения и даст вам готовую подборку. А дальше вы будете заходить на странички каждого отеля, читать описание, смотреть фотографии и выбирать то, что вам подходит. Также в описании я оставила промокод, который даст скидку 1000 рублей на покупку тура в любом направлении. Пользуйтесь! Теперь поговорим об отелях. На что обратить внимание в описании и отзывах туристов перед покупкой тура в тот или иной отель Египта? Вот список важных моментов. Заход в море. Египет – это не Турция, где почти на любом курорте будет комфортный заход в море. Где-то вас ждет мягкое дно, а где-то кораллы. Для плавания потребуются специальные тапочки. В одних отелях заход пологий и быстрый, в других придется идти по колено метров 300, а в третьих можно спускаться в воду только с пирса. Рифы. Если вы хотите ежедневно любоваться подводным миром, подбирайте отель с собственным коралловым рифом. В Хургаде он, в отличие от Шарма, как правило, будет небольшим. Любителям рыбок советую съездить с экскурсией на острова. Там их очень много. Ограждение от ветра. Если вы летите на отдых в Египет в период с января по март, обязательно проверяйте, чтобы на пляже возле лежаков стояли специальные барьеры. Или выбирайте отель в безветренной бухте. Проверяйте этот момент в отзывах. Это очень важно. Ветра тут сильнее и холоднее, чем кажется. Подогрев воды. Если ваш отдых в Египте выпадает на период с начала декабря по конец марта, рекомендую выбирать отель с подогреваемым бассейном. В это время не каждый решается купаться в Красном море. Также обратите внимание на отели с аквапарками. Некоторые подогревают воду и в них. Расположение. Если во время отдыха вам важно гулять за пределами отеля, заранее почитайте о районе, в который вы планируете поехать. Иногда рядом может оказаться лишь пустыня, пыльная трасса и несколько лавок с пляжными товарами. В Хургаде любителям прогулок могу посоветовать тихий курорт Сахл-Хашиш и более оживленный, но все же спокойный район Эль-Мамша. От себя посоветую 3 отеля Хургады в разных категориях. В каждом из них отдыхала лично в 2023 году. Марлин Inn Azur Resort – один из самых недорогих отелей в Хургаде на первой береговой линии.
Старенький, простенький, но с вкусным питанием и хорошим расположением. Рекомендую для отдыха в Египте без детей, так как развлечений тут мало. Long Beach Resort Хургада. Бывший Хилтон – бюджетная четверка для семейного отдыха. Отель с огромной территорией, гигантским пляжем и множеством развлечений. Не без минусов, но многие туристы ездят сюда годами. Титаник Палас. Хороший пятизвездочный отель с аквапарком на первой линии. Резорт без минусов. Единственный момент, который понравится не всем, это заход в море. Тут часто бывают отливы. В остальном отель отличный. Не зря его часто называют лучшим в Хургаде по соотношению цена-качество. Теперь поговорим о деньгах. Тут два самых популярных вопроса. С какими деньгами поехать в Египет и какую сумму взять на отпуск? Начнем с последнего. Траты у каждого индивидуальные. Кто-то весь отпуск вообще проводит в отеле и живет только на все включено. А кто-то берет каждую экскурсию и очень много всего покупает. Поэтому мне сложно сказать, какая именно сумма вам понадобится. Я советую заранее зайти на сайт с экскурсиями, выбрать то, что вам нравится, посмотреть прайс и примерно прикинуть, сколько вам понадобится. И заложить какую-то сумму, которую вы потратите на шопинг. Знаю, что многие откладывают средства на отпуск в течение всего года, а кто-то даже берет кредиты, чтобы слетать в Египет и всячески стесняет себя на отдыхе. Раз уж сегодня я делюсь полезными рекомендациями, дам совет, как сделать первый шаг к решению этого вопроса. Очень советую вам заняться своей финансовой грамотностью. Я бы вообще ввела такой предмет в школе, но почему-то в России этому не учат. Я сама пришла к этому только недавно. Не советую сразу покупать дорогие курсы, где вам обещают золотые горы. Начните с бесплатного мастер-класса Егора Арсланова. Я думаю, что многие из вас о нем слышали. Это инвестор с 15-летним стажем, который живет на пассивный доход. Он не обещает сиюминутный результат, а дает ценные советы и рабочие стратегии. Мастер-класс называется «Как решить проблемы с деньгами в 2023 году». Переходите по ссылке в описании и не упускайте шанс бесплатно повысить свою финансовую грамотность. Теперь поговорим о том, с какими деньгами лететь в Египет. Я рекомендую брать с собой доллары, потому что их здесь ценят больше всего. На месте вы их можете поменять на египетские фунты. Рекомендую делать это в банкоматах, потому что они есть повсюду. Вы сразу видите курс, вставляете деньги в купюроприемник и получаете назад уже египетские фунты. А вот менять деньги на ресепшн в отеле я не советую, потому что курс там, как правило, не очень хороший. Рубли в Египте обналичить трудно. Знаю, что на каждом курорте есть так называемые менялы. Они предлагают, чтобы вы перевели им деньги на российскую карту, а они приедут к вам прямо в отель и привезут египетские фунты. Я бы не советовала такой способ обмена валюты, потому что он в Египте считается незаконным. Причем наказать могут и того, кто меняет, и того, кому меняют. Карты МИР в Египте не работают, но далеко не секрет, что у многих египтян есть русские жены. Поэтому в некоторых магазинах вы можете увидеть объявления, в которых продавцы предлагают оплатить покупки через перевод на российскую банковскую карту. На этот способ особо рассчитывать не стоит, но все же знайте, что он есть. А теперь поговорим об экскурсиях, на которых стоит побывать. Если вы отдыхаете в Египте по путевке, то в первый день представитель туроператоров пригласит вас на собрание. Я советую туда сходить, потому что гид может рассказать много полезного об отеле, курорте и дать какие-то ценные советы. Также он обязательно познакомит вас с программой экскурсий. Внимательно послушайте, что он говорит, и выберите интересные программы. Я советую записать цены и сравнить их с тем, сколько это стоит на самом деле, потому что представители туроператоров очень часто накручивают цены на экскурсии. Найти того, кто продает те же самые экскурсии по реальным ценам, не так уж и сложно. Тут есть агентство Альбатрос, которые знают все и в Хургаде, и в Шарм-эль-Шейхе. Это русскоязычное агентство, которое предлагает самые популярные туры по самым низким ценам. В описании под видео я оставила для вас ссылку, перейдите по ней и посмотрите, сколько стоят экскурсии. Вы удивитесь, но некоторые туры стоят даже вдвое дешевле, чем у представителей туроператоров. Я сама с ними ездила уже на несколько экскурсий и на 100% знаю, что у них все хорошо. И туры организуют классные, и цены предлагают хорошие,
дороже и даже предоплату не берут. У них русскоязычные гиды, оплату можно сделать даже рублями, на экскурсию забирают из отеля и возвращают обратно, и самое главное, что страховка у них тоже действует, несмотря на то, что отельные гиды уверяют вас в обратном. А вот брать экскурсии на улице я вам не советую, потому что иногда в Египте встречаются мошенники. Они просят предоплату, а потом куда-то исчезают. Так что доверяйте агентству, которое работает на рынке уже много лет и которое знают все. На какие экскурсии стоит съездить в Египте? Из обязательного я рекомендую тур в Каир на пирамиды, поездку в Луксор, где можно покататься на воздушном шаре, морскую прогулку со снорклингом в Красном море и сафари на джипах в пустыне. А вот обзорную экскурсию по Хургаде или Шарм-эль-Шейху я брать не советую, потому что смотреть в этих городах по сути нечего. Скорее, это просто шопинг-туры. Впрочем, если вас интересует шопинг, то на них тоже стоит съездить. Из всех вариантов поездок на острова можете выбрать только одну, потому что туры примерно одинаковые. В некоторых турах предлагают дайвинг. Если вам это интересно, обязательно воспользуйтесь, потому что подводный мир Красного моря не похож ни на один другой. Я уверена, что такую поездку вы запомните на всю жизнь. А теперь блок с полезными советами на все случаи жизни. Как быть всегда на связи? Обратите внимание, что во многих отелях Египта Wi-Fi работает только на ресепшн, причем он довольно слабый и чаще всего настроен так, чтобы вы могли использовать только мессенджеры. Если вам важно всегда быть на связи, всегда быть в сети, то я советую купить местную сим-карту. По моему опыту лучшие условия предлагает мобильный оператор Etisalat. Я купила сим-карту на 54 гигабайта интернета за $10. Этот пакет действует 1 месяц. Как передвигаться на курортах Египта? Я советую заранее скачать приложение Uber, чтобы дешево, комфортно и безопасно передвигаться туда, куда вам нужно. Избегайте официальных оранжево-синих такси, потому что очень часто их водители спорят с туристами, доходит до криков, до скандалов. Чаще всего водители называют туристам одну сумму, а в конце поездки требуют другую. Поэтому это выливается в очень крупную ссору. Часто дело доходит даже до полиции. Лучше не садитесь в эти такси и пользуйтесь Uber. Водители Uber чаще всего говорят на английском языке, у них обычно хорошие машины, всегда классные цены, и они никогда меня не обманывали. Знаю, что многие туристы не любят общие автобусы, которые забирают в аэропорт и отвозят туда за 5 часов до вылета, поэтому многие ищут хороший трансфер в Хургаде или в Шарм-эль-Шейхе. Я опять же советую обратиться к русскоязычному агентству Albatross Travel, на которое я вам уже оставила ссылочку в описании. У них есть хороший трансфер, дешевый и надежный. Пользуйтесь! Теперь о шопинге. В сувенирных магазинах и на базарах Египта нужно обязательно торговаться. Но если вам это не нравится, я советую пойти в магазины фиксированных цен. Например, в Хургаде это сеть Клеопатра. Здесь продают сувениры, текстили, разные вкусности по фиксированным ценам. Что-то съедобное также можно купить в супермаркетах. Например, Метро, Абу Ашара, Бествей. В них всегда фиксированные цены. Это что-то вроде наших пятерочек или магнитов. Из торговых центров в Хургаде посоветую Сенза Молл. Там вы найдете привычные брендовые магазины и огромный супермаркет. Стоит сходить. Что привезти из Египта? Я советую обратить внимание на местный хлопок. Египетские футболки можно носить годами. Также стоит купить постельное белье, полотенца, что-то для кухни или для дома. Женщинам советую присмотреться к украшениям из золота и серебра. Также в Египте стоит зайти в аптеку, чтобы купить дешевые и качественные препараты и аналоги ваших привычных лекарств. Запишите действующие вещества и покажите их продавцу. Но знайте, что в государственных аптеках, где фиксированные цены, очень часто продавцы говорят на английском и на арабском, так что придется с ними объясняться жестами, если вы не знаете языка. Из вкусного в Египте я советую купить сладости, халву, финики в шоколаде и печенье, а также чай, черный и зеленый с ароматами фруктов и, конечно, знаменитый египетский каркаде. В описании под видео я оставила для вас ссылку на свою статью, в
которой я подробно рассказала обо всем, что стоит купить в Египте. В какое время лучше поехать в Египет? Лучшее время для посещения курортов Красного моря – это осень и конец весны. Летом тут слишком жарко, иногда температура поднимается до плюс 45 градусов. А вот в апреле начинаются хорошие дни, море прогревается и становится комфортно купаться. Зимой примерно с января начинают дуть сильные ветра. Они прекращаются примерно в марте. Но у отдыха вне сезон есть и свой плюс. Обычно туристов в это время меньше, а цены на туры ниже. И напоследок несколько запретов. Что нельзя делать в Египте? Помните, что здесь запрещено фотографировать полицейских, военнослужащих и арабских женщин. Также из Египта запрещено вывозить кораллы и местную валюту. Поэтому меняйте деньги по мере необходимости. Не купайтесь в Красном море после заката. Это опасно. Также не ешьте в Египте стритфуд и не пейте воду из-под крана. Даже в чайник наливайте бутилированную воду. Если соблюдать все эти меры предосторожности, ваш отдых в Египте будет комфортным и безопасным. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте их в комментариях, я постараюсь вам помочь. Ставьте лайк этому видео, если вы нашли здесь что-то полезное. Обязательно загляните в описание, там вы найдете много полезных ссылок и информации. Желаю вам отличного отдыха в Египте!